Чрезвычайно высокий класс пожароопасности в лесах прогнозируют в двух районах республики 18-19 июня. Это Хангаласский и местами Мирлинские улусы. Здесь ожидается установление 5-го класса. В эти же дни в Горном и Омиконском районах прогнозируют 4-й класс пожароопасности леса. Сложная лесопожарная обстановка сохраняется в Верхневилюйском, Нюрбинском, Омиконском, Сунтарском и Тампонском районах, где зафиксировано 8 очагов на общей площади свыше 23 тысяч гектаров.